Добрый день. Это отзыв о работе с Петром Громовым, и с вами Артемиус. Я сейчас поделюсь, как мы с ним поработали, и, в общем-то, что это за человек вообще. Стоит ли с ним работать, что это и как с ним. На самом деле, у меня очень часто за последние 10 лет работы в интернет-бизнесе часто сталкиваюсь с людьми, которые не выполняют своих обязательств. Это уже просто стало нормой. Кто-то делает, кто-то не делает. И когда я с Петром встретился, я всегда был немножечко... Я всегда вообще с людьми начинаю работать немножечко напряжен, потому что я не знаю, как оно будет. И когда мы с ним начали работать, я был просто приятно удивлен, потому что все он делал в срок, все было очень здорово. И самое интересное, что мы с ним начали работать по вебинару. Он меня пригласил на вебинар как одного из 5 тренеров, которые он отобрал как самых лучших для работы в его персональной группе, в его VIP-группе. И там действительно было много людей, потому что я очень часто встречаюсь, совсем недавно у меня было, что вот, там супер тренер, там супер организатор, все очень классно, пришло всего 30 человек. А что такое 30 человек? Это на самом деле очень немного, и обычно я меньше 100 даже не выхожу. У Петра было намного больше, и мне было очень приятно с ним вместе работать. Ну и плюс вообще, как человек, я общаясь с ним, увидел, что он может помочь даже в каких-то ситуациях, которые сложные, и как раз в бизнесе часто такое бывает, где-то попадаешь в передрягу, кто-то начинает тебя прессовать, щемить, ты начинаешь как-то это решать. И у Петра есть масса советов и масса решений, как это делать, потому что у него огромный опыт, мало того, что еще интернет-бизнеса, так еще и традиционного бизнеса. И это, кстати, очень важно, потому что в традиционном бизнесе еще более нужно быть более тертым, потому что я тоже раньше был в традиционном бизнесе, как и он, и знаю, что это такое, когда к тебе приходят пожарные, налоговые, всякие СБУ и прочие всякие КГБ и всякие прочие другие компании. Но на самом деле нам это абсолютно не важно. Я скажу самое главное, что с Петром действительно можно работать. И лично у меня сложилось очень приятное впечатление. На самом деле вместе с ним можно действительно многие вещи делать. И я лично буду с ним дальше продолжать общение, продолжать совместный бизнес. И мы, уверен, вместе принесем массу полезного как для него, для его бизнеса, так и для его клиентов, так, в общем-то, и для моего бизнеса, и для моих клиентов, которые есть у меня на моих сайтах и на моих рассылках. Счастливо, с вами был Артемиус, это был отзыв о Петре Громове. И еще раз скажу, что супер человек, очень рекомендую, и с ним действительно можно зарабатывать, обучаясь у него, работая с ним, можно зарабатывать на большие деньги. Счастливо, с вами был Артемиус, до связи. Кстати, самое главное это сказать, то есть я получил заказов, был после того, как мы с ним поработали, 9 заказов, каждый по $1000, то есть $9000, конечно, после общения с ним, это очень здорово, именно заказов. Хорошо, удачи, с вами был Артемиус, пока.